Hello and welcome to our 5 minutes with Ekaterina Russian party. Today I decided to go back to the basics and to read the poetry written by Alexander Sergeyevich Pushkin. We have already read together some of his poetries and I told his official biography. Today I decided to tell a little bit about the connection between me and the great poet. Can you think about what can it be? That is the city where I was born. Now it's called Dnipro and it's located in the center of Ukraine, but at the times of Pushkin it was called Yekaterinoslav and it was the south of Russian Empire. When the poet was only 20 years old, he was sent away here as a punishment and he was prescribed to work under the supervision of the general Inzov as a simple clerk. But at this time, at the age of 20, he was already the famous poet, and when he arrived, Inzov told him not to go to the service, he said that he doesn't need it, and Pushkin was basically left to do whatever he wants to do. He stayed here for a very short time, from the May 30th to the June 6th, because he got ill and his friend asked the Tsar to take Pushkin into the travel to the south to get the health better. And Pushkin didn't have enough time to do anything. Firstly, he settled in the center of the city, but there were so many people coming just to see him, to look at the great poet, that he decided to changed the place and he lived in Mandrikovka. At the Pushkin's time, it was the place with the big trees, quite a wild nature, only a couple of small houses, not very well furnished. And Pushkin just lived in one of the small houses, walking around since the riverbank. And basically, he swam in the river, he bathed in the river, and that was the cause of his illness. At the time when Pushkin was in the city, there is one story which gives you kind of understanding of who the poet was. Pushkin at the time, being so famous, was invited to have dinner with the family of Yekaterinoslav's governor, Vikentiy Shemyot. He had three daughters and at this evening the most noble people of the city arrived. And starting from the first minutes when Pushkin came, there was so much of embarrassing because he was wearing the white transparent trousers without any underwear. And anyone can see everything under the pants. Only one person, the wife of the governor, she couldn't see because she had the short vision. And when people said that she should let her three daughters out of the room, she didn't understand why. And they explained her, she even didn't believe it. And only after she put on the glasses, she did really understand the whole reason why. This story was written by one of the citizens, Andrei Fadiev, whose wife was present at this evening. So probably it is true. Can you just imagine what gossips were around this dinner? But local people, they just tried to behave normally. People who were invited to this dinner, they just tried to behave normally. What do you think about this behavior? And what would you do if somebody came to your family dinner in transparent outfit, even if it would be a noble person and a famous poet? Leave me a message if you want to share. Another legend is more modest, and during his stay in Yekaterinoslav, Pushkin was walking along the bank of the river, and on the opposite bank there was a prison, and prisoners from time to time they had to go out and to do some things to get food, to feed themselves. There were two prisoners and they escaped, they were chained, they were brothers and they were chained with the same chain. They jumped into the waters of Dnieper River and that's how they got themselves free.
And this was the main plot of the later poem Brothers Criminals, written by Pushkin. And that's exactly the poem I want to read together with you. I hope you would like it. I hope you like the stories. Please don't forget about your likes. Subscribe for this channel. It wouldn't change anything for you, but it will make me happy. So let's read together «Братья разбойники». Не стая воронов слеталась на груды тлеющих костей. За Волгой ночью в круг огней удалых шайка собиралась. Какая смесь одежды лиц, племен, наречий, состояний, из хат, из келий, из темниц они стеклися для стяжаний. Здесь цель одна для всех сердец. Живут без власти, без закона, между ними зрится и беглец с брегов воинственного дона. И в черных локонах еврей, и дикие сыны степей, калмык, башкирец безобразный, и рыжий финн, и с ленью праздной везде кольчующий цыган. Опасность, кровь, разврат, обман — суть узы страшного семейства. Тот их, кто с каменной душой прошел все степени злодейства, кто режет хладной рукой вдовицу с бедной сиротой, кому смешно детей стенание, кто не прощает, не щадит, кого убийство веселит, как юношу любви свидание. Затихло все, теперь луна свой бледный свет на них наводит, и чарка пенного вина из рук в другие переходит. Простерты на земле сырой, иные чутко засыпают, и сны зловещие летают над их преступной головой. Другим рассказы сокращают угрюмой ночи праздный час. Умолкли все. Их занимает пришельца нового рассказ. И все вокруг его внимает. Нас было двое, брат и я. Росли мы вместе, нашу младость вскормила чуждая семья. Нам, детям, жизнь была не в радость. Уже мы знали нужды глаз. Сносили горькое презрение, и рано волновало нас жестокой зависти мучения. Не оставалось у сирот ни бедной хижинки, ни поля. Мы жили в горе, средь забот, наскучила нам эта доля, и согласились меж собой мы жребий испытать иной. В товарищи себе мы взяли булатный нож за темную ночь. Забыли робость и печали, а совесть отогнали прочь. Ах, юность, юность удалая, житье в то время было нам, когда погибель презирая, мы все делили пополам. Бывало только месяц ясный, взойдет и станет средь небес. Из подземелья мы в лес идем на промысел опасный. За деревом сидим и ждем, идет ли поздней дорогой богатый жид или поп убогой. Все наше, все себе берем. Зимой бывало, в ночь глухую, заложим тройку удалую. Поем и свищем, и стрелой летим над снежной глубиной. Кто не боялся нашей встречи? Завидели в харчевне свечи. Туда, к воротам, и стучим, хозяйку громко вызываем. Вошли с ударом, пьем, едим и красных девушек ласкаем. И что ж, попались молодцы, недолго братья пировали, поймали нас, и кузнецы нас друг ко другу приковали, и стража отвела во строг. Я старше был 5 годами, и вынес больше брата мог. В цепях за душными стенами я уцелел, он изнемог. С трудом дыша, томим тоскою, в забвенье жаркой головою, склоняясь к моему плечу, он умирал, твердя всечасно. Мне душно здесь, я в лес хочу, воды, воды, но я напрасно страдальцу воду подавал. Он снова жаждой томился, и градом пот по нем катился, в нем кровь и мысли волновал, жар ядовитого недуга. Уж он меня не узнавал и поминутно призывал к себе товарища и друга. Он говорил, где скрылся ты, куда свой тайный путь направил, зачем мой брат меня оставил среди этой смрадной темноты? Не он ли сам от мирных пашен меня в дремучий лес сманил, и ночью там могущий страшен убийству первый научил. Теперь он без меня на воле один гуляет в чистом поле. Тяжелым машет кистенем, и позабыл в завидной доле он о товарище своем. То снова разгорались в нем докучной совести мучения, пред ним толпились привидения, грозя перстом издалека. Всех чаще образ старика.
давно зарезана вонами, ему на мысли приходил. Больной, зажав глаза руками, за старца так меня молил. Брат, жалься над его слезами, не режь его на старость лет, не дряхлый крик его ужасен. Пусти его, он не опасен, в нем крови капли теплой нет. Не смейся, брат, над сединами, не мучь его, а вот с мольбами смягчит за нас он Божий гнев. Я слушал, ужас одолев, хотел унять больного слезы и удалить пустые грезы. Он видел пляски мертвецов, в тюрьму пришедших из лесов, то слышал их ужасный шепот, то вдруг погони близкий топот, и дико взгляд его сверкал. Стояли волосы горою, и весь, как лист, он трепетал. То мнил уж видеть пред собою на площадях толпы людей. И страшный ход до места казни, и кнут, и грозных палачей, без чувств, исполненный боязни, брат упадал ко мне на грудь. Так проводил я дни и ночи, не мог минуты отдохнуть, и сна не знали наши очи. Но молодость свою взяла, вновь силы брата возвратились, болезнь ужасная прошла, и с нею грезы удалились. Воскресли мы. Тогда сильнее взяла тоска по прежней доле, душа рвалась к лесам и к воле, алкала воздуха полей. Нам тошен был и мрак темницы, и сквозь решетки свет деницы, и стражи клик, и звон цепей, и легкий шум залетной птицы. По улицах однажды мы в цепях для городской тюрьмы сбирали вместе подаяние и согласились в тишине исполнить давнее желание. Река шумела в стороне, мы к ней из берегов высоких бух поплыли в водах глубоких, цепями общими гремим, бьем волны дружными ногами, песчаный видим островок, и, растекая быстрый ток, туда стремимся. Вслед за нами кричат «Лови, лови, уйдут!» Два стража издали плывут, но уж на остров мы ступаем. Оковы камнем разбиваем, друг с друга рвем клочки одежд, отягощенные водою. Погоню видим за собою, но смело, полные надежд, сидим и ждем. Один уж тонет, то захлебнется, то застонет, и как свинец пошел ко дну. Другой проплыл уж глубину с ружьем в руках. Он вброду прямо, не внемля крику моему, идет. Но в голову ему два камня полетели прямо, и хлынула на волны кровь. Он утонул. Мы в воду вновь. За нами гнаться не посмели, мы берегов достичь успели и в лес ушли. Но бедный брат. И труд, и волн осенний хлад недавних сил его лишили. Опять недуг его сломил, и злые грезы посетили, три дня больной не говорил. И не смыкал очей дремотой, в четвертой грустной заботой, казалось, он исполнен был. Позвал меня, пожал мне руку, потухший взор изобразил одолевающую муку. Рука задрогла, он вздохнул, и на груди моей уснул. Над хладным телом я остался. Три ночи с ним не расставался, все ждал. Очнется ли мертвец? И горько плакал. Наконец взял заступ, грешную молитву над братней ямой совершил и тело в землю схоронил. Потом на прежнюю ловитву пошел один. Но прежних лет уж не дождусь. Их нет, как нет. Пиры, веселые ночлеги и наши буйные набеги. Могила брата все взяла. Влачусь угрюмый, одинокий, окаменел мой дух жестокий, и в сердце жалость умерла. Но иногда щажу морщины, мне страшно резать старика, на беззащитные седины не поднимается рука. Я помню, как в тюрьме жестокой, больной в цепях, лишенный сил, без памяти, в тоске глубокой, за старца брат меня молил. That's it, that's our story for today. Tell me what do you think about the brothers, and tell me if you consider this the happy ending, if you think that their escape was successful in the very end. Thank you for watching, and special thank you to my patrons on Patreon. It's because of you this channel still exists and develops. If you like these videos, please consider supporting me on Patreon, the link is below. Thank you very much for watching. I hope to meet you very soon. Goodbye.